У нас в наличии есть разные сиропы от простуды и кашля. Это лазолин. Они идут от 3 месяцев и выше. Состав, способ применения, показания к применению, противопоказания. Все написано на упаковке. Далее лиминин, рамселин, начитанный с медом, рамселин, начитанный без меда. Вот. Для заказа пишите в личку. Отправляем в любую точку.